Мне хочется порой забыть навеки о том, что злоба есть, и зависть, и вражда, и видеть лишь добро, что в каждом человеке горит, как отдаленная звезда. Не видеть взглядов злых, не слышать слов обидных, самой свободной быть от грустных дум моих. В общении с людьми искать почти невидных крупиц добра, любви и видеть только их. Но зло живет везде, во всех, во всем от века, и лишь в одних оно виднее, чем в других, и делает оно несчастным человека, держа его всегда в руках своих. И я его в себе нередко ощущаю, и больно мне тогда, когда друзей моих вдруг тоже иногда как будто прорывает, и горечь на устах, и зло во взгляде их. И я бегу в себя, бегу в уединение, и горько жалуюсь на общую судьбу, и плачу пред Творцом, прошу освобождения, ответа на мою насущную мольбу. И чувствую, Творец меня, он понимает. И отвечает, что скоро все пройдет, что скован будет враг. И зло это, что гнетет и дух порабощает, рассеется, как дым, как предрассветный мрак. И свет, что был таким ничтожно незаметным, заполнит все собой. И злобу победит, и я с нуждою жду свершения слов заветных. И с верой говорю: о Господи, гряди. Аминь.